성령의 충만함으로 함께해 주옵소서. Господь, будь на этом месте силой Святого Духа. 그리스도 예수의 언약을 붙잡는 귀한 시간 되도록 인도해 주옵소서. Пусть это будет время, когда мы уверены в том, что Иисус есть Христос. 예수님의 부활이 믿어지며 깨달아지는 은혜를 허락해 주옵소서. Дай нам благодать понимание того, что Иисус воскрес. 하나님께 예물 올려드렸습니다. Приносим тебе приношение. 기뻐 받아주시고 세계복음화 위에 사용해 주옵소서. Прими их с радостью, и пусть они будут использованы с единое проповедование миссионерства. 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Именем Иисуса Христа молюсь. 아멘. 사도행전 4장 29절에서 31절 말씀 보시겠습니다. Мы рассмотрим Деяния, 4 глава. Деяния, 4 глава, с 29 по 31 стих. 사도행전 4장 29절에서 31절까지 말씀 같이 Деяния, 보시겠습니다. 29, 4 глава, с 29 по 31 стих. 사도행전 4장 Деяния, 4 глава, у меня страница 134. Деяния, 4 глава, с 29 по 31 стих. У меня страница 134, Новый Завет. 다 읽으셨어요? 다 읽으신 거예요? 네. 우리 말씀 나누겠습니다. 예수님 아직 안 읽으셨어요? 네. 우리 한 목소리로 함께 읽겠습니다. 주여 이제도 그들의 위협함을 두고 보시옵고 또 종들로 하여금 담대히 하나님의 말씀을 전하게 하여 주시오며 손을 내밀어 병을 낫게 하시옵고 표적과 기사가 거룩한 종 예수의 이름으로 이루어지게 하옵소서 하더라. 빌기를 다음에 모인 곳이 진동하더니 우리가 다 성령이 충만하여 담대히 하나님의 말씀을 전하리라. 아멘. 여러분들도 아시다시피 예수님은 십자가 위에서 돌아가셨습니다. Вы знаете о том, что Иисус был распят на кресте. 만약에 우리 인생의 문제가 돈이 없는 문제라면 주님 오셔서 돈 주시면 되거든요. Наверное, если бы проблема наша заключалась в том, что у человека нет денег, он пришел и раздал бы эти деньги людям. 만약에 우리 인생의 문제가 건강 문제다. 그러면 주님 오셔서 병 고쳐 주시면 돼요. Если бы проблема человека была здоровье, тогда бы Иисус, придя на эту землю, исцелил бы от болезней. 마르크 공부 열심히 잘하고 싶지. Марк, ты хочешь хорошо учиться? 만약에 인생의 문제가 공부 못하는 거라면 예수님이 공부 잘하게 만들어 주시면 되거든요. Наверное, если бы проблема человека была в том, что он не может учиться, то есть не способен учиться, Иисус бы пришел и дал бы ему мудрость, чтобы люди хорошо учились. 그런데 주님은 돈 주러 오시지 않았습니다. Но Иисус не пришел ради того, чтобы дать человеку денег. 단순히 건강 주러 오시지도 않았어요. Он не пришел для того, чтобы исцелить человека от болезни. 저는 목사잖아요. Я же пастырь, 근데 제가 당뇨가 있어요. у меня диабет. 근데 예수님이 그냥 우리 건강하게 만들어 주실 것 같으면 저 건강해야 되잖아요, 그렇죠? На самом деле, если бы Иисус пришел для того, чтобы нас исцелить, по сути, я должен был бы быть здоровым. 근데 예수님께서 궁극적으로 이 땅에 오신 목적은 단순히 우리 건강하게 해주시려고 온 게 아니라는 거예요. Но ведь Иисус пришел на эту землю не для того, чтобы дать человеку денег и здоровье. 성경은 특별히 예수님이 십자가 지시기 위해서 오셨다라고 설명하십니다. Библия говорит о том, что Иисус пришел на эту землю для того, чтобы взять на себя крест. 그리고 여러분 우리는 정확히 알아야 되겠죠. 왜 예수님이 십자가를 지셔야 하는가? Но ведь нам нужно точно знать, для чего Иисусу нужно было пойти на Голгофский крест. 어쩌다 보니 우연찮게 십자가를 지시게 된 건 아니란 말이에요. Ведь это не случайно, что Иисус взял на себя этот крест Голгофский. 예수님이 십자가에 이 땅에 오셔서 십자가에 죽으시고 3일 만에 부활하실 것이라고 성경은 예언하셨습니다. В Библии было пророчество о том, что придет Иисус на эту землю, возьмет на себя крест, будет распят и на третий день воскреснет. 그러니까 이 십자가는 예수님이 이 땅에 오신 진정한 목적이라고 보시면 돼요. Цель Иисуса в том, чтобы Он пришел на эту землю и взял на себя этот Голгофский крест. 그러면 왜 예수님은 이 땅에 십자가 지기 위해 오셨을까요? Но почему же Иисус должен был прийти в этот мир и взять на себя этот крест Голгофский? 간단합니다. Все очень просто. 여러분 병원 왜 가세요?
Для чего вы ходите в больницу? 네, 치료하려고 Для 가시죠. того, чтобы получить исцеление. 학교 왜 가세요? Для чего вы ходите в школу? 공부하러 가시죠. Для того, чтобы учиться. 경찰서 왜 가세요? Для чего вы идете в полицию? 강도 잡으러 갑니다. Для того, чтобы поймать разбойника. 그것처럼 모든 일에는 다 이유와 목적이라는 게 있어요. То есть, другими словами, во всем есть причина. 그러면 주님께서 십자가를 지신 데에도 분명한 이유와 목적이 있을 거라고 말해요. Значит, и у Иисуса, который пришел на эту землю и был распят, в этом есть цель и причина. 십자가 지시지 않으면 안 되는 문제가 우리에게 와 있다는 말이에요. Это говорится о том, что если не Иисус и его распятие, невозможно решить проблемы, которые у нас есть. 하나님이신 예수님이 사람의 몸을 입고 오셔서 십자가에 죽어 주셔야만 끝나는 우리 인생의 문제가 있다는 겁니다. Есть такие проблемы, которые должен был решить только Христос, который пришел на эту землю во плоти и взял на себя Голгофский крест. 성경 요한복음 8장 44절에 눈에 보이지 않는 사탄 마귀가 우리 인생을 사로잡았다 이렇게 말씀하세요. В Иоанна 8:44 говорится о том, что сатана, дьявол, он держит жизни людей, но это дух, который мы не видим. 단순히 돈 없는 문제, 건강한 질병의 문제 이것이 우리 인생의 문제가 아니라는 겁니다. На самом деле проблема человека не в том, что у человека нет денег, здоровья. 눈에 보이지 않는 영적 존재 사단에게 우리가 사로잡혔다라고 성경 말씀하세요. В Библии говорится о том, что проблема человека в том, что он схвачен силами сатаны, которые мы не видим плотским взглядом. 로마서 3장 10절에 의인은 없나니 하나도 없다라고 말씀하십니다. Римлянам 3:10 говорится, что нет праведного ни одного. 23절에는 모든 사람이 죄를 범하였다라고 И 말씀하십니다. Римлянам 3:23 говорится, что все люди согрешили. 즉 모든 사람은 이 죄의 문제 가운데 사로잡혀 있다 Это 말씀하십니다. значит, что все люди, которые рождены в этот мир, они находятся под властью греха. 그 결과로 로마서 3장 23절에 우리가 하나님의 영광에 이르지 못하게 됐다라고 설명하십니다. И Римлянам 3:23 говорится о том, что все согрешили и лишены славы Божьей. 사람은 하나님의 형상을 따라 영적 존재로 지어졌습니다. Человек сотворен по образу Божию как духовное творение. 그래서 우리는 하나님을 눈으로 볼 수 없고 손으로 만질 수 없지만 믿을 수 있어요. Поэтому мы не можем видеть Бога плотским взглядом, мы не можем Его ощутить руками, но мы можем в Него верить. 내가 영적 존재이기 때문에 영이신 하나님을 알 수 있는 겁니다. Поскольку я есть духовное творение, я и могу познать Бога, который тоже есть Дух. 하나님과 함께할 때 행복한 존재인 우리가 사단에게 속아서 죄를 짓고 하나님을 떠나는 문제 가운데 빠지게 된 겁니다. Человек, который сотворен по образу и подобию Божьему, был обманут сатаной, попал под власть греха и сегодня отошел от Бога. 사람이 마음이 무너지면 그거를 정신 문제라고 해요. Когда у человека есть душевное расстройство, мы говорим, что это есть психическое нарушение психики человека. 삶이 무너지고 건강을 잃어버리면 그걸 육신 문제라고 합니다. Когда к человеку приходят проблемы со здоровьем и разрушается его жизнь, мы говорим, что это есть проблема плотская. 사단에게 사로잡히고 죄 가운데 빠지고 하나님을 떠난 이 문제를 우리는 영적 문제라고 표현합니다. Человек, который находится в руках сатаны, грехопал и оставил Бога, другими словами, мы говорим, что это есть духовная проблема. 이것은 돈으로 해결되어지는 문제가 아닙니다. Другими словами, эту проблему нельзя решить деньгами. 착하게 산다고 해결되어지는 문제도 아닙니다. Нельзя решить вот эти проблемы добром человеческим. 공부 많이 한다고 해결되어지는 문제가 아닙니다. Нельзя решить эту проблему образованием, интеллектом человека. 의사가 해결해 줄 수 있는 문제도 아닙니다. Даже эту проблему не могут решить врачи 선생님도 해결해 주지 못합니다. и учителя. 그럼 우리 이거 어떻게 해결해야 됩니까? Тогда как мы можем решить эту проблему? 우리의 힘으로 해결할 수 없기 때문에 이 문제 해결해 주시기 위해서 주님이 오신 것입니다. Так как нашими силами невозможно решить эту духовную проблему, чтобы решить эту проблему, Иисус пришел на эту землю и взял на себя крест. 사단의 권세를 꺾기 위하여 주님은 십자가 지셨습니다. Он пришел и взял крест на себя для того, чтобы разрушить дела сатаны. 죄악의 문제를 끝내시기 위해서 보혈을 흘려주셨습니다. Он пролил свою кровь для того, чтобы дать нам свободу от плена греха. 하나님 떠난 문제를 해결해 주시기 위해서
자기 육체 가운데로 하나님께 나아갈 길을 여셨다 이렇게 말씀하십니다. И для того, чтобы решить проблему, то, что человек ушел от Бога, Иисус своей плотью открыл нам этот путь к Богу. 그런데 여러분, Но 이렇게 십자가에 돌아가신 걸로 끝나면 안 돼요. если бы Иисус только умер бы на кресте, и на этом все закончилось бы, тогда бы не было бы смысла в этом. 예수님 이렇게 말씀하십니다. Иисус говорит: 나는 부활이요 생명이다. «Я есть воскресение, и я есть жизнь. 나를 믿는 자는 죽어도 살 것이다. Каждый, кто уверует в меня, даже если умрет, будет жить». 무릇 살아서 믿는 자는 영원히 죽지 않을 것이다. И, конечно, тот, кто при жизни уверовал в Иисуса, он будет жить. 주님은 자기가 부활이요 생명이라고 말씀하세요. Ведь Иисус говорит про себя, что Он есть жизнь и воскресение. 또 우리에게 영원한 생명을 주신다라고 И Он 말씀하셨어요. говорит о том, что Он дал нам вечную жизнь. 십자가에 죽으신 예수님이 다시 살아나시지 못한다면 어떻게 우리에게 생명을 주실 수 있겠습니까? Если бы Иисус, который был распят на кресте и умер, не воскрес, как бы мы получили жизнь? 사망에 여전히 붙잡혀 있다면 주님이 어떻게 우리에게 영원한 생명을 주실 수 Если бы 있겠어요? Он сам не воскрес, как бы Он дал нам вечную жизнь? 그래서 주님은 십자가에 죽으신 이후에 3일 만에 부활하십니다. Именно поэтому после того, как Иисус умер на кресте, Он воскрес на третий день. 우리에게 영원한 생명을 주시기 위하여. Для того, чтобы дать нам вечную жизнь. 골로새서 1장 13절에 이렇게 말씀하십니다. Колоссянам 1:13 говорится, 우리를 흑암의 권세에서 건져내셨다. что Он спас нас от сил тьмы 그리고 사랑하는 아들의 나라로 옮기셨느니라. и вознес нас в возлюбленное царство Сына Человеческого. 십자가에 죽으시고 부활하신 그리스도 예수를 통하여 우리가 천국을 소유한 자들이 되었습니다. Через смерть и воскресение Иисуса мы те, кто получили право войти в Царство Небесное. 여기서 중요한 것은 흑암의 권세에서 하늘로 옮겨졌다라고 말씀하세요. Но самое главное это то, что мы от сил тьмы переходим в Царство Небесное. 우리가 이전에는 사단의 권세, 죄악의 권세에 사로잡혀 있었는데 이제는 여기서 빠져나와서 하나님의 나라 천국으로 영생으로 들어가게 된 겁니다. Через смерть Иисуса мы получили право войти в Царство Небесное. До веры в Иисуса человек находится в руках сатаны, в руках греха. 이게 바로 주님이 십자가 지시고 부활하신 이유입니다. Это вот и есть причина, почему Иисус пришел на эту землю, чтобы взять на себя этот крест и воскреснуть. 요한복음 5장 24절에 이렇게 말씀하십니다. В Иоанна 5:24 говорится, 사망에서 생명으로 옮겼느니라. что человек перешел от смерти в жизнь вечную. 예수를 떠난 인생 사망 가운데 있는 겁니다. Жизнь без Иисуса находится в руках смерти, тьмы. 그런데 그리스도의 부활을 체험한 자들 생명으로 옮겨지는 것입니다. Но тот, кто испытал в своей жизни воскресение Иисуса, переходит от смерти в вечную жизнь. 요한복음 3장 16절 이렇게 말씀하십니다. В Иоанна 3:16 говорится, 예수를 믿는 자마다 영생 얻게 하려 하심이니라. каждый, кто верует в Иисуса, обретет вечную жизнь. 네, 영원한 생명을 주시겠다. То есть это говорится о том, что Иисус даст нам вечную жизнь. 부활하신 그리스도 예수를 바라보는 자들마다. Тот, кто взирает на воскресшего Христа. 이게 바로 예수님이 십자가 지시고 부활하신 이유입니다. Это вот и есть причина, почему Иисус был распят и воскрес. 여러분 베드로라는 사람을 아시죠? Вы знаете же про Петра. 예수님이 가장 아끼던 제자입니다. Это был самый любимый ученик Иисуса Христа. 예수님하고 3년을 같이 살았어요. Он три года ходил вместе с Христом. 근데 갑자기 예수님이 붙잡히시고 십자가에 돌아가시게 됩니다. Но когда Иисуса взяли и повели на распятие, 그래가지고 베드로가 예수님이 죽으시고 나자마자 다시 갈릴리 바닷가로 돌아가서 물고기를 잡는 일을 시작합니다. и распяли его, Петр снова вернулся в Галилею и стал снова ловить рыбу. 분명히 주님이 내가 십자가에 죽을 것과 3일 만에 부활할 것을 베드로에게 계속 말해 Но ведь 주셨거든요. Иисус постоянно Петру говорил о том, что ему, Христу, то есть нужно надлежало взять на себя крест, умереть и воскреснуть.
근데 베드로가 그게 안 믿어졌나 봐요. Но Петр, наверное, в это не верил. 예수님이 십자가에서 죽으시니까 아 이제 다 끝났구나 이렇게 생각한 겁니다. И он подумал о том, что раз Иисус умер, значит все на этом и закончилось. 그래서 예루살렘을 떠나서 갈릴리 바닷가로 И 돌아갑니다. после этого он оставил Петр Иерусалим и вернулся в Галилею, снова рыбачить. 원래 베드로는 갈릴리에서 물고기 잡던 어부였거든요. Вообще, Петр изначально был рыбаком, который ловил рыбу в галилейской территории. 근데 예수님을 만나는 바람에 예수님을 따라서 이제 예수님의 제자가 됐던 거예요. Но после того, как встретился со Христом, он пошел за Иисусом и стал его учеником. 근데 따라다니던 예수님이 돌아가셨네. Но представляете, ученик, который шел за своим учителем, внезапно Иисус умер. 에이 다시 갈릴리에 가서 고기나 잡자 이러고 갈릴리로 돌아간 И 겁니다. Петр тогда подумал, пойду снова в Галилею, буду рыбачить. 분명히 예수님이 살아나실 거라고 약속하셨는데 Но ведь Иисус Петру дал стопроцентное обещание того, что он умрет и воскреснет. 이 부활이 안 믿어진 거죠. Но Петр не верил в воскресение Иисуса. 또 베드로뿐만 아니라 엠마오라고 하는 동네로 내려가던 두 명의 제자도 있었다 성경에 나와 있어요. Да. И не только Петр не верил в воскресение Иисуса, но еще в Библии говорится о том, что шли два ученика по дороге в Эмаус. 이 사람들도 진짜 예수님이 십자가에서 죽을 거라고는 상상도 안 하고 있었던 거예요. Ведь они даже не представляли о том, что Иисус будет распят на Голгофском кресте. 근데 예수님이 돌아가셨네. Но Иисуса распяли, Он умер. 분명히 예수님 부활할 거라고 말씀하셨는데 이 사람들도 안 믿은 Но 거예요. ведь Иисус сказал, умру и воскресну. И эти два ученика тоже не верили в это. 그래서 자기 고향으로 내려가고 있는 겁니다. 이 И 두 вот эти 사람이. два ученика идут на свою родину. 보니까 이 베드로라든지 그 다음에 엠마오로 내려가던 두 제자 이 모든 사람들이 다 예수님 살아계실 때 예수님하고 같이 있던 사람들입니다. Ведь если посмотреть вот этот Петр и два ученика, они были теми, кто при жизни Иисуса следовали за Ним. 그런데 예수님 돌아가시자마자 다 고향으로 떠나버린 거예요. Но знаете, после того, как Иисус был распят на кресте, все вернулись и шли по дороге на свою родину. 특히나 베드로는 예수님을 저주하고 예수님을 모른다 말하고 갈릴리로 Но 도망갑니다. знаете, Петр еще, он не только ушел от Христа, он еще его и проклял, и предал, и вернулся в Галилею. 그런데 나중에 이 베드로가 어떤 사람으로 바뀌어지게 됩니까? Но вы знаете, как изменился Петр? 십자가에서 못 박혀 죽임당하는 순교 당하기까지 전도하는 전도자가 됩니다. Он стал тем благовестником, который пострадал за Иисуса Христа, его тоже распяли на кресте. 언제 베드로에게 이런 일이 일어났을까요? Но когда же Петр смог так измениться? 부활의 주님이 베드로 앞에 나타났을 때 이 일이 В 벌어졌어요. момент, когда воскресший Христос предстал пред Петром. 즉 베드로가 예수님이 다시 살아나심을 체험하게 된 겁니다. И это значит, что Петр своими собственными глазами увидел, что Христос, Он воскрес. 아, 이 부활이 사실이구나 깨달아지게 된 И 거예요. он понял о том, что воскресение это реально. 부활하신 주님을 보고 나니까 천국과 영생에 대한 소망이 생겨버린 거예요. И после того, как он увидел воскресшего Христа, у него появилась надежда на вечную жизнь и на Царство Небесное. 주님이 살아나신 거 보니까 와 천국도 진짜고 영생도 사실이구나 깨닫게 된 거예요. И он осознал о том, что если Христос воскрес, значит и жизнь вечная, и Царство Небесное есть. 그때부터 생명을 드리는 전도자가 된 겁니다. И он стал, с этого момента Петр стал благовестником, который отдал свою жизнь за дело благой вести. 이 엠마오로 내려가던 두 제자들도 И 마찬가지예요. то же самое касается двух учеников, которые шли по дороге в Эмаус. 그들 앞에 예수님이 나타나셨어요. Перед ними тоже явился Христос. 부활의 주님을 만나고 난 다음에 이들의 마음이 뜨거워졌다 이렇게 되어 있습니다. В Библии говорится, не горело ли нас сердце, когда Иисус изъяснял нам Писание. 여러분 바울을 아시지요? Вы знаете про Павла. 예수님을 만나기 전에는 예수 믿는 사람들을 핍박하는 핍박자였습니다. Павел был тем, кто до веры в Иисуса Христа, он гнал верующих. 근데 다메섹으로 내려가는 길에서 부활의 주님을 만나게 됩니다. Но когда Павел шел по дороге в Дамаск, он встретился с воскресшим Христом.
죽임 당하는 순간까지 복음 전하는 전도자가 되었습니다. И он стал тем, кто даже своей жизнью пожертвовал ради дела благой вести. 이 자리에 계신 우리 귀한 러시아 성도님들은요, Вы все 예- русскоговорящие, которые находитесь на этом служении, 예수님의 부활의 의미를 바로 아셔야 돼요. вы должны знать смысл воскресения Иисуса. 예수의 부활이 없으면 그곳에는 구원도 없고 천국도 없는 것입니다. Если не было бы воскресения Иисуса, там не было бы и Царства Небесного, и рая. 고린도전서 15장 10절에 이런 말씀이 있어요. 1 Коринфянам 15:10 говорится, 예수의 부활이 없었다면 우리의 믿음이 헛것이다 이렇게 말합니다. там говорится о том, что если бы не было воскресения Иисуса Христа, тогда наша вера, она бы была напрасной. 다시 살아나지 못했다면 우리에게 생명 주실 수 없으니까 우리의 믿음이 헛것인 겁니다. Почему? Потому что если бы не было воскресения Иисуса, тогда бы наша вера, она была бы напрасной. 다시 살아나지 못했다면 사망의 권세를 가진 사단을 이기지 못한 것이기 때문에 우리의 믿음이 헛것이 되는 겁니다. А если бы не воскресение Иисуса, тогда не было бы победы над сатаной. И тогда вера в такого Иисуса была бы напрасной. 그러니 예수 그리스도의 부활이 사실적으로 체험되어졌던 이 사람들의 인생이 바뀔 수밖에 없었던 거예요. Но те люди, которые встретились с воскресшим Христом, они не могли не измениться. 제가 지금까지 목회를 하면서 이렇게 목사로 사역을 하면서 부활이 믿어지지 않는다고 말하는 성도님들을 많이 만났어요. Вот уже несколько лет я стал пастырем. Я проповедую, и когда верующие говорят о том, что мы не верим в воскресенье. 근데 여러분 이 자리에서 확실히 말씀드립니다. Но я хочу сказать 부활은 믿는 것이 아닙니다. точно о том, что воскресенье это не то, что верить в воскресенье. 다시 한번 말할게요. 부활은 믿음의 대상이 아닙니다. То есть воскресенье это не объект веры. 우리가 진짜 사단과 사망의 권세에 붙잡힌 게 맞다면 주님의 부활이 없이는 구원도 없는 것입니다. Другими словами, если человек находится в плену сатаны, в плену греха, и нет воскресения Иисуса, то это все напрасно. 그래서 부활은 우리가 믿는 것이 아니라 사실이어야 합니다. Поэтому вот это вот воскресение для нас, оно не должно быть просто верой, оно должно стать для нас реальностью. 부활은 실제로 일어난 사건이어야 합니다. Это воскресенье, оно должно к нам в жизнь войти как реальное событие. 부활이 없으면 구원도 없기 때문에. Почему? Потому что если нету воскресения, то нету и спасения. 여러분들이 천국과 영생을 확신하신다면 지금 주님이 부활하셔서 우리와 함께 하심을 또한 확신하시기 바랍니다. Если вы верите в то, что есть Царство Небесное и вечная жизнь, тогда вы должны быть уверены в том, что Христос воскрес, и Он сейчас вместе с нами. 우리 옆에 있는 분들과 한번 인사 나눕시다. Поприветствуем друг друга. 한 번만 인사할게요. 예수 그리스도의 부활이 믿어지시는 은혜 누리시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы верили. 아니다. 죄송합니다. 다시 인사할게요. 예수님은 부활하셨습니다. Иисус воскрес. 인사는 간단해야 되는데 너무 길었다. 네, 제가 한번 기도하고 오늘 말씀 마치겠습니다. Я помолюсь. 사랑의 하나님 은혜 감사합니다. Любящий Бог, мы благодарим за Твою благодать. 예수님이 부활하신 사실을 믿습니다. Мы верим в то, что Иисус воскрес. 주님의 십자가와 부활을 통해 사망의 권세를 이기심을 믿습니다. Мы верим в то, что через распятие и воскресение Ты победил узы смерти. 그리스도의 부활로 인하여 우리의 모든 죄악이 끝났음을 믿습니다. Мы верим в то, что через смерть и воскресение Иисуса закончились все наши грехи. 주님의 부활을 인하여 우리가 하나님을 만나게 된 것을 믿습니다. Мы верим в то, что через воскресение Иисуса мы встретились с Богом. 일평생 예수 그리스도의 부활을 확신하게 하여 주옵소서. Благослови, чтобы мы всю свою жизнь были уверены в воскресшем Христе. 천국과 영생의 소망을 가지고 이 땅 살아가게 하옵소서. Благослови и дай нам надежду на Царство Небесное и вечную жизнь. 예수 그리스도의 십자가와 부활을 증거하는 전도자 인생 되도록 역사해 주옵소서. Благослови действуй, чтобы мы были
благовестниками, которые свидетельствуют о смерти и воскресении Христа. 이제는 우리 주 예수 그리스도의 은혜와 А сейчас, благодаря Господа нашего Иисуса Христа, 하나님의 크신 사랑과 бесконечная любовь Бога Отца нашего, 성령님의 내주 인도하심이 общение и водительство Святого Духа, 예수 그리스도의 부활을 확신하며 전도자로 살아가기를 소원하는 모든 성도님들 머리 위에 над народом Божьим, который уверен в воскресении Иисуса и желает жить жизнью благовестника, 그 가문 후대 산업 위에 над нашими семьями, потомками, бизнесом и местами работы, 이제로부터 영원까지 항상 함께 계실지어다. пребудут отныне и во веки веков. 아멘. 감사합니다.